Я не знаю, надо ли кому-то то, что я рисую, кто воюет сейчас. Ну, это не мне решать, потому что я... мне хочется так думать. Полиция видела, что там казачок, и типа... Ну, ладно, в следующий раз можно до комендантского часа? За Панаму и мы брать у своей сторонницы. уже потусоваться. По задумке серый фон из серого безликого пейзажа, на котором войны э, в образе казаков. Хотя казаки не только имеют отношение к Украине, но это очень хорошо описывает украинский дух, который воюет. Думаю, для всех это шок, типа, ты просыпаешься. Ну, да, уже все по другим правилам идет. Людей просто к на улице нет, везде блокпосты, еще такая дождливая погода, как специально. И в этом, конечно, есть какая-то эстетика. Ну, как апокалипсис выглядел? Да. Мы все время сидели рисовали мультики. Такая ненависть была просто. Даже не, конца, до конца обдуманная какая-то вот смысловая нагрузка, больше эмоция такой злости, абсурда, непонимания вообще, ну как так. Я помню, что мы ехали в машине по трассе в Днепр и часто стояли в пробках из-за блокпостов, всего такого. Вот тот момент было непонимание, как можно вот причина пойти на войну русскому солдату. И там был мультик про русского солдата, что вот он в неосознанности максимально живет, поступает как-то, ну, даже не думает не то, что ради чего, не что потом, а кто он вообще, человек он или животное. И, короче, да, я помню, что мы ехали, меня укачивало, все время рисовало, это хотелось зарисовать за вот это перемещение. А мне кто-то рассказывал, то ли в Днепре, то ли в Харькове, то ли еще где-то. Вот что когда ты ходит на тревогу луна, и то и свинят колокола. Как? Да, да, Интересно. так на подоле так, тоже. Ну, дальше пропорция не это. Да, круто вообще. А, я у вас и так там. Ну, ну все, конечно. Наша вам ориентироваться. Ну, опыта было, кстати, вообще не очень... очень большие штуки рисовать вообще. даже не представляю. Ну, я представляю, как, как вы примерно. Типа сеточка. Ну, еще можно с этим с проектором. Когда никогда не жил в каком-то тоталитарном режиме, или, знаешь, вот как в Советском Союзе все жили, в отличие от родителей, вот они понимали, вот День независимости все это. А у нас не было сравнения. Мы даже фанили Украины, что тут не так как в Европе, не так как в Америке. Мы не понимали, что тут очень много свободы, и что буквально 30 лет назад все было намного хуже. Ну, когда малые, типа, это скучный государственный праздник, в школе, типа, непонятно, что его отмечают, что на площадях собираются. Мы же не проживали всего этого режима. Родили супер классное время, когда уже все было хорошо, когда уже все все сделали, когда уже прошла перестройка и кризисы. И только фонились, потому что, знаешь, как любой типа, кто не знает проблем. Сейчас по-другому воспринимаю. Сейчас понимаем, что это. Очень круто, что Украина есть независимость. И нам очень повезло, что мы родились в такое время, когда уже она у нас есть. Вот, мы не знаем, что такое железный занавес. И что такое, когда ты не можешь свой бизнес даже открыть, как бы ты там ни старался, ты выше не прыгнешь, чем тебе разрешат, чем позволят. И свободы слова не было. Ну, короче, сейчас совсем <солый> другое время. Блин, мне кажется, что они намного короче. Вот, то ли я что-то неправильно наметила, да? Смотри. Независимость это когда есть свобода ну, самовыражения, свобода слова и выбор. Если взять Россию, да, то даже если там будет Майдан, такое происходило кучу раз, ну, подобные всплески, знаешь, протестов, то собирают вот так вот всех мусоров со всей России и подавляют. Ну, то есть в такой стране легче, наверное, устроить диктатуру и поддерживать ее. А можно даже закономерным образом там образуется. Mm -hmm. В то время как здесь, реально, если выйдет ну, пару миллионов, то они очень сильно повлияют. Мы рисуем казаков, потому что это символ свободного воина. Украинских земель и крымско-татарские казаки были. У них всегда были свои правила. Не знаю, мне кажется, тут больше не какая-то концепция прям, а эмоция просто. Какая эмоция? Ну вот, эмоция этой борьбы. Это даже не гордость, это идентичность, когда ты понимаешь, откуда ты, знаешь, как свои корни определяешь. Хорошо, давай тогда, короче, ну вот тут еще такая будет большая часть. Сера. Все а внутри, да, да, серая. Все же темная серая. За пределами белая. Угу. Просто серым обойди, вот как оно за пределы выходит, а я пока буду катать внутри вот эти. Да, да. А. И тоже, знаешь, если вот там вот, например, не заканчивается. Да, стрит-арты мы рисовали ночью, после комендантского часа. Ну вот вначале выходить, когда комендантский час казалось не то, что даже страшным чем-то, а просто мешать и полиции, и армии делать свою работу, вычислять вот этот негативный элемент. Потом уже все успокоилось, и появилась куча мыслей, что можно сделать. Но полиция останавливалась, потому что люди видят, что кто-то в кустах там что-то делает с фонариком. Ну, мало ли что, мало ли кто-то что-то делает. Они вызывали, но полиция видела, что там казачок, и типа, ну ладно, только так. В следующий раз может до комендантского часа. Контур все зависит, чтобы он был четкий, но, чтобы, например, контура, туда, не а не чтобы... Вот если очень много контура, она все время напрягает глаза, чтобы они были папусы. А кто прочитать это? <соспитальный> а? Соспитальный. А? На английском. Ну, я хотел сопоставить с тем, что я прочитал. Да? А что вы прочитали? Мне показалось ультра Фельман. Ультра? Да, Фельман. Ну, даже круче. Да. Так и есть. Вообще классно. Спасибо. Мне нравится ваша картина. Спасибо. И с каждым штрихом все лучше и лучше. Я не знаю, надо ли кому-то что я рисую, кто воюет сейчас. Но это не мне решать, потому что я, мне хочется так думать. Сейчас независимость дается ценой жизни людей, которые на фронте. Мне кажется, это такая основная черта. Украины ну, сейчас проявляется, что здесь стремление какой-то к независимости. А мне кажется, что даже по гимну, там есть такая строчка, «Згинут наши выраженки, как роса на солнце, запануем мы, брать у свои сторонцы». То есть нет такого, что типа во всем мире мы запануем. Да, мы дайте просто, нам дайте просто нам местяк, на уже сможет... потусоваться, дайте, ну, не приставать. Да. Кстати, мне кажется, это очень глупый поступок, именно полномасштабную развернуть. Они сделали такую услугу Украине, теперь в Америке я знаю, где находится Абалон, значит, и Подол, что у свой язык, своя культура, деятельность искусства, куча современных операторов, режиссеров, музыкантов. Ну и вообще все планы России. Как-то странно получилось, рассказать. да. Хотели намекнуть, что типа это тоже Россия, это какой-то придаток непонятный. А получилось, что это отдельная нация вообще.